Ангелом во плоти в Рождестве Твоем явилась Иси на земли, ащи бестелесных очес узрелась Иси от всех, на Господь умудряющий слепцы и праведных любящий, просвети духовные очеса Твоя, да явишися предвидящее будущее, яко настоящее, и от всяких многообразных болезней страждущих исцеляющее, мы же за сие зовем Ти, Мати, таковая. Радуйся, младенчество Богом избранное, радуйся благодатью Духа Святого от пелены сияною, радуйся дарованием чудотворения и благонадеяния. Радуйся премудростью от Бога свыше одаренною. Радуйся телесных очей священная, очесами душевными просвещенною. Радуйся очи зрящих премудрецов века сего Богом умудренною. Радуйся блаженная старице Матрону. Видящие рей и люди, предстоящие при крещении Твоем, исшедшие из святой купели столпа и пара, и обоняши благоухание велия в храме не при сем, познавши Тя праведницу, дарованную от Бога на землю, прославили Бога творящего дивное и преславное в людях своих, ангельскую песнью. Аллилуйя! Аллилуйя! Разум имея свыше просвещенный, крестивший тя Иерей Божий позна, яко чадо крещаемое от него есть сосуд Божия благодати, и тя младенцем святым нарече, от нашего же усердия приносим ти, похвалы сия. Радуйся, чадо Богом дарованное, радуйся, святой купели благодати Святого Духа благоуханное. Радуйся, крестившимся священнослужителем Божиим от рождения Твоего святое нареченное. Радуйся, Христом святым на теле Твоим, Богом запечатленною. Радуйся, даром чудотворения от Бога прославленная на земле. Радуйся, венцем неувидаемым от Господа увенчанная на небеси. Радуйся, блаженная старице Матрону. Силою Вышнего в младенчестве святая содра своего к иконам святым переносилась Иси, радуясь, яко с други своя, лепетом уст своих славила Бога,
навыкшего из уст младенец совершать и хвалу себе, чистым сердцем пая ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Имущий от Бога дар прозорливости, еще в раннем отрочестве лишенные телесных очес, духовными открытыми очесами предсказывала людям будущее, яко настоящее, терпя за сие насмешки и поругания от родных и близких слышащих, от верных же прими, сицевая. Радуйся, дивная прозорливости, радуйся невидимых и далече сущих неважное предсказательницы, радуйся пророческим дарованием от Бога наделенная, радуйся даром всем многие утешавшая, радуйся за исцеление болящих нищих, сухожилий не снимавшая, радуйся на смешки и укорение за сие безропотно терпевшая, радуйся, блаженная, старейся Матрону, предивное чудо Творице. Буря недоумений и смятения обыдемя, как я возмогу восхвалить и прославить и житие святой праведницы, аще не Господь дивный во святых своих молитвами блаженной старицы вразумит мя, да воспою ему я за сие хвалебную песнь. Аллилуйя! Аллилуйя! Слышавши люди от тебе, мать и Матроно, предсказания о имеющих с ними в житии быти, стекаху к тебе с недоумениями, скорбями и печалями своими, и утешений совет благоразумен приимше, благодарим тебя зовуще. Радуйся заблуждений и неразумений наше доброе вразумительнице, радуйся печали наших удалительнице, радуйся скорби наших утешительнице, радуйся благочестие учительнице, радуйся, благая бессребренице, радуйся, недуга всяческих прогонительнице, радуйся, блаженная старице Матрону, предивное чудо Творице. Богатечной звездочкой явилась еси мать и блаженная Матрону, в стольном граде Москве, яко странница неимущая, зде пребывающего града, с места на место иное приселялась иси, неся недоумевающим вразумление, страждущим о славу, больным исцеление, да благодарственно зовут за сие Богу. Аллилуйя! Видевши обильную реку чудес и исцелений, от Тебе истекающую Божию благодатью, хромым хождение дарующую, расслабленным и на одре лежащим исцеление, от бесноватых духов злобы прогнание, устремившись к Тебе, Мать, яко к источнику чудес неисчерпаемому, страждущие, болящие, напоившись обильно, утешенные, исцеленные, умиленным сердцем возопиша тебе. Радуйся, праведница, от Бога нам не спасаная, радуйся, целительница, все недуги наши исцеляющая, радуйся, души полезными советами нам помогающая, радуйся, вся наша сомнения и недоумение скоро разрешающая, радуйся, бесов от человек, страждущих изгоняющая, радуйся, нам
будь правий Богу, ведучий нас наставляючая. Радуйся, блаженная старице Матрону, предивное чудо Творице. Проповедником святости и праведности жития Твоего, блаженной старице явился Иси святый отец Иоанн Кронштадтский, повелевая верующим людям в храме расступитеся и пропустите к нему юную отроковицу Матрону, именуя ее своей сменой восьмым столпом России, и прославивши слышавшее Господа, всем возглашающее ему небесную песнь. Аллилуйя! Воссия в сердцах неведущих Бога и грехи многими прогневляющих Его, молитвами Твоими свет благодати Божией, видя чудеса Тобою совершаемые, обращахуся ко Господу, ублажающе блаженную старицу сими славословиями. Радуйся чудесе Твоими, Бога прославляющая, радуйся познание Бога величие Его и славу нам открывающая. Радуйся души неверующих Бога обращающая. Радуйся сердца неверием помраченные светом Божиим просвещающая. Радуйся покаянию и заповеди Божией нас научающая. Радуйся прославляйте и благодарите за все Господа нас разумляющая. Радуйся, блаженная старице Матрону, единое чудо Хотя, милосердный Господь, последние сие времена спасти творение свое, егда вся сила вражия за отступление от Бога, нераскаянность во многочисленных грехах и пороках, восстала на творение Божие, посылает в грешный мир угодников своих, таковою подвижницей и молитвенницей явилась еси блаженная старица Матрона. Прославим же милосердие Божие к нам грешным, благодарно поющему. Аллилуйя! Аллилуйя! Новую и дивную дарова Господь людям российским заступницу, молитвенницу, целительницу и ходатайцу за них Богу, подшедших от мира сего отцах святых Оптиной пустыни, Льве Макарием в Росе Иоанне Кронштадтском, подвязаю угодницы своей блаженной старице Матроне воспевати сице. Радуйся спасения нашего Богу ходатайся, радуйся обращение грехов наших судей праведного умилостивительнице. Радуйся святых храмов и монастырей усердная посетить. Радуйся беспомощным и безнадежным, больных и обиденных, неспосланная Богом покровительнице. Радуйся силами бесовскими и кознями их непрестанная воительнице. Радуйся бескровная мученица Христова над злейшим учителем дьяволом победительнице. Радуйся, блаженная старице Матрону, предивное чудо Творице. Странное чудо бы с неверующим и неразумным, как ослепая может видеть и знать не то, чьи настоящее, но и будущее, не ведущей силы Божией и немощи человеческой, совершаемой не ежепети Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Вся бывшая святая в Бозе, ощетелыми в мире всем грешным, многими верными и неверными,
благочестивыми и нечестивыми бяше всегда окружаема, никого же без участия и утешения не отринула от себя, терпя от многих досаждений обиды, изгнаний скорби и укорений, не сетуя о сем, но за все благодаря Бога, понуждая нас терпеливо нести крест свой, блаженной же приносите богохваление, таковая. Радуйся, многие скорби, болезни за исцеление недужны претерпевшая. Радуйся в борьбе с духи нечистыми все житие свое проводившая. Радуйся злых людей за сие вождение лишившаяся. Радуйся в молитве усердной непрестанно пребывавшая. Радуйся, сидя на полочке, склонившись, почивавшая. Радуйся, бодрствуя духа, вся ночь в молитве проводившая. Радуйся, блаженная старица Матрона, предивная чудо Твоей сын. Всякие скорби и болезни претерпела и си мать и Матрона, непрестанно борясь с силами тьмы, изгоняя их от одержимых нечистыми духами, изобличая козни и коварства их, и никогда же не пороптала на сие, продолжая до самой смерти помогать страждущим, болящим и скорбящим, вынупая Господу Богу укрепляющему тебя силою Своею. Аллилуйя! Аллилуйя! Витие многовещанные не возмогут достодолжно постигнуть и данных Богом тебе свыше даров благодати Духа Святаго, и описать и прославить и всю святость жития твоего, и чудес силою Божию тобою совершаемых, тем паче наше малоумие, как он может постигнуть и судьбы Божии на тебе совершаемые, и грешными устами нашими воспеть и прославить тебя, блаженная Мати, но хотя по слову псалмопевца хвалите Бога во святых Его, подвязаемые сердечной любовью к тебе дерзаем на сие похваление и зовем ти. Радуйся, нищая духом, я как таковых из царства небесное. Радуйся, узким и тернистым путем шествовавшая. Радуйся, я как птица небесная, с места на место перелетавшая. Радуйся, ощи и птицы небесные гнезда, и вот ты же не храб и ныне сокровищ себе на земле не стяжавшая. Радуйся, Сыну Божию, не имевшему мне главу преклонить, и уподобилася и сына земли. Радуйся, яко с ним ныне во видели Христе вселилася на небеси. Радуйся, блаженная старице Матрона, предивное чудо Творице. Спасти, хотя многие люди от страданий телесных и душевных недуг, вся ночь и проводилась и праведница Божия, коленно преклоняясь в молитве, прося помощи и силы укрепления у Господа нашего Иисуса Христа, в земном странстве своем преклонявшему колено в молитве пред Отцем Небесным, поющий со ангелы ему «Аллилуйя». Аллилуйя. Стена и покров была еси при жизни, блаженная Мать, и всем к Тебе в нуждах и скорбях прибегающим, но и по смерти не пристала еси ходатайствовать и пред Богом о людях, с верою приходящих на могилку Твою. Услыши, благая Мать, и ныне и нас, многогрешных скорбми, болезнями и многими печалями одержимых, и почтися на помощь к нам святыми Своими молитвами, умилостивляя благоутробного Господа всех к Тебе, вопиющих.
Радуйся теплою за нас, Богу, молитвы неси. Радуйся усердная нас, грешных Богу, предстать неси. Радуйся болезни и скорби терпеть, и благодарна нас разумляющая. Радуйся мысли благая в недоумении наших на сердце нам полагающая. Радуйся молитвою Твоею, спастися нам помогающая. Радуйся далече телом от Тебе сущих, но от души усердно Тебе призывающих не оставляющая. Радуйся блаженная старице Мадону, предивное чудо Творице. Пение неземное, ангельское, слышишь и ныне, Мати честная Матроно, еще на земле живущая, сподобившаяся, невидимо для окружающих, беседовать и с ангелами небесными. Научи нас недостойных, как оподобает славить и Бога в Троице почитаемого, Отца и Сына и Святого Духа. Ему же непрестанно на небеси воинство небесное велигласно поют. Аллилуйя! Аллилуйя! Светозарным светом сияет житие Твое, блаженная старица Матрона, освещая мрак многосуетного мира сего, и влечет к себе души наша, да озарятся они хотя малую лучею благодати Божией, и возмогут пройти богоугодно скорбный и тесный жизненный путь, и достигнуть и до врат Царствия Божия. Иди же ты, мать, и ныне веруем, вселилась иси, услыши глас тебе зовущий. Радуйся, светильниче Божий, нас и по смерти прозвещающий. Радуйся, бисери честным блистанием святыни твоей, нас озаряющий. Радуйся, светом дел твоих добрых, православие нас укрепляющая. Радуйся, свете благовонный, Духом Святым души наша благоухающий. Радуйся, все житие Твои святое праведно. Радуйся, и смерть Твоя пред Богом честная. Радуйся, блаженная старице Матрону, предивное чудо благодать Божию, обильно ище от пелен восприяла еси, Мати блаженная, я же выну пребывала еси с тобою по вся дни жизни, недуги исцеляя, бесов изгоняя, невидимые далече сущие предсказуя, и на спасение всех наставляя, веруем несомненно, яко и по смерти благодать сия наипаче пребывает с тобою, сего ради припадая молимся, не лиши нас еще странствующих на земле помощи Твоя и заступления, прося Господа помиловать и спасти всех усердно Ему возносящих во святых храмах наших торжественное пение. Аллилуйя! Аллилуйя! Поющие чудеса Твоя, Мати Матроно, восхваляем Бога, даровавшего Тебе благодать таковую, и с пророком Давидом Псаломским пием Тебе. Радуйся, яко правым подобает похвала, радуйся, яко Господь любит праведники, радуйся, яко Господь умудряет слепцы. Радуйся, яко хранит Господь вся любящая Его. Радуйся, яко Господь благоволит люди свои. Радуйся, яко Господь волю боящихся Его сотворит, и молитвы их услышит и спасет. Радуйся, яко восхвалится преподобнее во славе.
блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое наше Тебе хвалебное пение и моление, обещавшее по смерти слышать и вопиющих Тебе, и спроси у Спасителя нашего Господа Иисуса Христа грехов наших прощения, христианские кончины жизни нашей и доброго ответа на страшном судище Его, дабы мы со всеми помилованными Богом сподобились в селениях райских славить и Святую Троицу красным пением. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое наше Тебе хвалебное пение и моление, обещавшее по смерти слышать его пиющих Тебе, и спроси у Спасителя нашего Господа Иисуса Христа грехов наших прощения, христианские кончины жизни нашей и доброго ответа на страшном судище Его, дабы мы со всеми помилованными Богом сподобились в селениях райских славить и Святую Троицу красным пением. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое наше Тебе хвалебное пение и моление, обещавшее по смерти слышать и вопиющих к Тебе, и спроси у Спасителя нашего Господа Иисуса Христа грехов наших прощения, христианские кончины жизни нашей и доброго ответа на страшном судище Его, дабы мы со всеми помилованными Богом сподобились в селениях райских славить и Святую Троицу красным пением. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелам во плоти в Рождестве Твоем явилась Иси на земли, ащи бестелесных очес узрелась Иси от всех, на Господь умудряющих слепцы и праведных любящий, просвети духовные очеса Твоя, да явишися предвидящее будущее, яко настоящее, и от всяких многообразных болезней страждущих исцеляющее, мы же за сие зовем Ти, Мати, таковая. Радуйся, владычество Богом избранная, радуйся, благодатью Духа Святого от пелена сияная, радуйся, дарование чудотворения из благонаделенная, радуйся, премудрости от Бога священнодаренная, радуйся, телесных очей лишенная, очесами душевными просвещенная, радуйся, паче зрящих и мудрецов, и посему Богом умудренная, радуйся, блаженная, старице Матрону, предивная чудотворице, избранной Богом от младенческих пелен и даром прозорливости чудотворения и исцеления благодатью Духа Святого одаренной, блаженна старице Матроне, нетленным лицем от Господа нами Иси увенчанной, сокретены мы православные на земле венец похвальный из песни духовных. Ты же, блаженная Мати, прими сие от наших сердец благодарных, и я поимущая те знамения пред Господом от всяких на
нас без скорби, болезни и поздних рожеев, избави нас любовью поемти. Радуйся, блаженная Старице Матрона, предивное чудо Творице. Ко святой блаженной Старице Матроне, с умилением сердец помолимся. Святая блаженная Мать Матрона, моли Бога о нас. О блаженная Мать Матрона, услыши и прими ныне нас грешных, молящихся к Тебе, навыкше во всем житие Твоим приимать и выслушивать и всех страждущих и скорбящих, с верой и надеждой к Твоему заступлению и помощи прибегающих, скорое поможение и чудесное исцеление всем подавая, да не оскудеет и ныне милосердие Твое к нам недостойным, метущимся в многосуетном мире сем и нигде не обретающих утешений и сострадания в скорбях душевных и помощи в болезнях телесных. Исцели болезни наша, избави от искушений и мучительства дьявольского, страстно воюющего. Помоги донести житейский свой крест, снести все тяготы жития и не потерять в нем образ Божий. Веру православную до конца дней наших сохраните, упование и надежду на Бога крепкую имейте и нелицемерную любовь к ближним, дабы помоги нам по отшествии из жития сего достигнуть и Царствия Небесного со всеми угодившими Богу, прославляя милосердие и благость Отца Небесного в Троице славимого, Отца и Сына и Святого Духа во веки веков. Богом умудренную, блаженную Старицу Матрону, земли тусие просветение, и града Москвы преславное украшение, восхвалим несмертный, сиряго света дневного не познавши, светом престолом просветися, и даром прозрения и исцеления обогатися. Пресенница же и страница на земле бывши, ныне в чертозик небесных престолов Божия предстоит и молится о душах наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и пресной во веки веков. Аминь. О служению Христову, очесть Матерь мне предизбранная, праведная Матрону, стезе скорби и печали шествующей, твердую веру и благочестие явивши Богу угодилась, тем же почитающим память Твою молим Тя, помози нам любви Божией.